Привет, друзья! Сегодня я проснулся в 7 утра 18 августа 2014 года в своем доме в городе Болхов и ощутил нескончаемую радость, потому что мне исполнилось ровно 50 лет, а это, согласитесь, полвека и весьма солидная дата. И я подумал, как бы мне отметить этот светлый и радостный день. Все очень просто. Мой любимый образ – это русское поле. Сюда я приехал и взял с собой любимый колокольный инструмент – походная звонница, на котором я играю почти 2-3 раза в неделю на разных местах, и мне это очень нравится. А что, дорогие друзья, согласитесь, пейзаж-то очень даже красивый. Можете ли вы представить себе, что через некоторое время мир изменится настолько, что мы, возможно, никогда не увидим этих чудных полей и этих первозданных, причудливых облаков? Как будет печально, как мы будем сожалеть, если этой красоты вдруг по какой-то неведомой причине не станет вокруг нас, а мы будем видеть лишь очень-очень черное, серое, а иногда огненно-красное небо с молниями, грохотом грома, со всеми атрибутами катаклизмов. И так каждый день, каждый день, каждый день, каждый день, и каждую ночь, и каждую ночь, и каждую ночь. Вот это будет действительно эмоциональная катастрофа. А это вполне возможно. Есть колоссальная угроза нашей планете. Вот он вам, звук угрозы, исходящий из недр Земли. Да, и, конечно, каждый из нас может продолжать жить той беспечной жизнью, которую мы проводим сейчас. И это по-человечески понятно и приятно. В общем, все так и делают, потому что никто ничего не может изменить вокруг. Но изменить можно самого себя. И вот сегодня я хотел бы вам вообще поведать такой секрет, как я это делаю. Мне кажется, что можно использовать наш шикарный инструмент, сделать его великолепным, просто потрясающим для одной цели.
Цель называется повышение внутренних вибраций. Посмотрите, как уже он работает. Сегодня вы звучите на такой частоте, но завтра вы можете повысить существенно свою внутреннюю вибрацию и не быть зависимыми от внешнего угнетающего уровня. А послезавтра вы можете звучать вот так. Самые совершенные могут достичь и этой частоты. Чудеса, скажете вы, неправдоподобно? А я так не думаю, друзья. Я последнее время как раз думаю о том, что очень важно иметь повышенную вибрацию, иметь энергию внутреннюю, организующую наше вибрационное поле. И поэтому при любом катаклизме, который здесь вполне близко уже случится скоро, недолго осталось ожидать гигантских проблем, которые настигнут всех сразу и одновременно. И что в этот момент делать? В этот момент можно умереть с повышенной вибрацией. Вот это крайне существенная и весьма такая привлекающая на сегодняшний момент меня задача. И жить, и умереть с повышенной внутренней вибрацией. Для чего это надо? Я подумаю, расскажу вам в следующей сессии. А сегодня у меня день великолепный, день юбилейный. И, кстати, намечается 20-летие моей звонарной деятельности. С этого момента целый год я буду думать об этом постоянно. Как повысить в свой технический профессиональный уровень для того, чтобы достойно двигаться в будущее. Всего вам доброго, друзья. С вами был Александр Чайка, звонарь-настройщик колоколен, исполнитель церковных канонических и авторских авангардных звонов. Приезжайте в гости в Болхов. Я буду рад видеть вас. Всего доброго.